Они называют себя защитниками народа. Помогаем народному ополчению, достижению, референдума. Борцами за права граждан, воюют с фашизмом. Но все как один, носят маски и не особо разговорчивы с прессой. Народные мстители попросту профессиональные диверсанты, которыми в открытую управляет офицер разведки России. Уже больше месяца, как мы, маленькая группа добровольцев из России и Украины, прибыли сюда и в вооруженной борьбе противостоим всей украинской армии. Эти люди профессионально и с удовольствием убивают наших военных. И даже мирное население. Наши обстреляли машину, убили семью, убили отца, убили мать, остался малолетний ребенок. Садись, по натуре им приятно. А для Москвы еще и выгодно, ведь бандиты пытаются сорвать президентские выборы. Добрый вечер, жители Украины, в будущем окраины Руси. Это кадры годичной давности терактов в Сирии. Экстремисты объявили выборы антиисламскими. Чтобы запугать людей, террористы-смертники подрывали себя в людных местах. Я услышал первый взрыв, выскочил на улицу посмотреть, что случилось. Подумал, что машину подорвали. Второй взрыв выбил все окна в моей лавке. Вокруг было много раненых и убитых. А это Афганистан. Здесь Талибан тоже провел серию терактов. Их главной целью был срыв выборов. Наши братья и сестры потеряли свою жизнь сегодня. И это очень прискорбно. От Украины до Талибов тысячи километров. Но не исключено, что по такому же сценарию запугивать людей станут и пророссийские сепаратисты. Ведь управляют люди, которые прошли через Чечню. И знают, что такое настоящий террор. Имеющих опыт не только антитеррористической борьбы, но и террористической и диверсионной работы. Российские боевики уже начали захватывать территориальные комиссии и административные здания. Кого вы вот люди в форме, без знаков различия, стреляют в людей. На передовых человек, похожий на наемника спецназа президента Чечни Кадырова. А позже один из бандитов подтвердит приезд делегации диверсантов. В помощь Краснолиманской роте самообороны прибыли 450 казаков донских и добровольцев с Чечни. 300 человек. Военные кадыровской армии показали свои навыки в Грузии в 2008 году. Вот кадры батальона «Восток», который празднует очередную победу. Солдаты похвалятся, что разбили грузинскую армию. Хорошо оснащенные, укомплектованные. Но у них вооружение, на душка нету боевого. Хорошо укрепленные позиции, нормальный воин не бросает. Тем более, если он у себя на своей родне, родной земле. Такие вояки готовы на все и могут нанести удар в любой точке Украины. Возможно, даже способны атаковать и Центральную избирательную комиссию или, например, члена Центральной избирательной комиссии здесь, в Киеве. Главная задача террористов отбить желание украинцев идти голосовать. А ради этой цели могут погибнуть десятки невинных людей. Там, где будет во время выборов наибольшая концентрация людей, избирателей, где э, террористический акт будет наиболее резонансным. Защитить людей от террористов это дело чести украинских силовиков, но пролитая кровь в Одессе и на Донбассе доказывают, часто для украинской милиции деньги оказываются дороже человеческих жизней. Саботаж сотрудников, которые являются приверженцами старой власти. В Украине из-за действия сепаратистов уже не работают 16 органов ведения реестра избирателей на Донеччине и 5 на Луганщине. Всего 21 орган такой заблокованный. І що буде далі, не беруться прогнозувати навіть спеціалісти. Відповідь на ваше запитання знає один господь бог, і я не думаю, що в Україні чи взагалі за її межами є хоч одна людина, яка скаже, яка буде ситуація 25 травня, конкретно ось Донецький чи в Луганській області. Но в ЦВК успокаивають вибори президента України состояться, несмотря ні на що. Даже если не проголосует целая область, таков закон. Вибори відбудуться за будь-якої погоди. 25 травня. Виборці візьмуть участь у голосуванні. І країна повинна отримати не лише президента України, а це й також верховні голови командуючих збройних сил України.